Сейчас мы идем к ней домой. Ну, около ворот мы ее подождем. Хочет занести свой браслет, который попался в киндеры сюрприз. Сюрприз, как вам удобно. Сюрприз, и чтобы не потерять. И мы ее подождем. Потому что она в кармане, в кармане может потеряться. Не видно. И... Она она <свист> Ой, <ай>. Простите, простите. <свист> Ой, это, да. кстати, Привет. у нас будет не очень хорошо сниматься. Я снимаю через планшет, потому что м -м, ноутбук сегодня мне привезут. Раньше оказалось все-таки. Обещали вчера принести, но еще надо завтра. <свист> Алена, сейчас идут, и мы ее подождем. А я... ты им покажу, покажи Окна Хорошо, Ален. Все. Сейчас я хочу показать вам территорию, где живет Алена. Вот. Вот. Вот такие вот дерева у нас зараз весна. По дате можно посмотреть. Вот она там живет. Здесь мы... Вот там. Идет, двери. Ворота, точнее. Ну, конечно, может удобно кому-то нет, но да ладно. Я, конечно, профессионал по блогам, че Бл ouais, блог? блог. Ладно, ладно, влог, че блог? Блэ влог. Снимать Если... две минуты. Может нас, может я сейчас схожу в магазин. Но я не буду никому давать планшет, наверное, бо меня мама прибье мы... то все равно. И да, кто хочет увидеть мой дом, пожалуйста, посмотрите влог семьи. Там я чуть-чуть показываю дом свой. Э, это я, я, я живу на третьем этаже. Кто не знает, не смотрел влог семьи, опять же, я живу в Коростышеве. На улице... М -м -м. Ну, Бишевицка 29, конечно. Третий этаж, номер 31, третий подъезд. Вот так, и кто хочет, кто живет в Украине, то э, можете, ну, в Крыштыши, разумеется. Кто смотрит это видео, может пойти на эту улицу и, конечно, мне постукать. Я с вами познакомлюсь или просто на улице быть. Я, может, познакомлю. В комментариях напишите, когда вы, может, придете себе. В Украине, конечно, из и Можете прийти ко мне именно, напишите, кто-то ставить. А, а вот и я, друзья. Друзья, шпиняшки. Да. Ой, ладно. Вот, Мы... с собой взяла. Ага, вкусняшку. Мы пока что будем кушать вкусняшку.